Польше погибли как минимум 5, еще 8 человек, в том числе ребенок, получили травмы в результате падения небольшого пассажирского самолета на ангар Варшавского аэроклуба в селе Хрцина к северу от столицы. На борту находились трое, выжил лишь один человек. Среди жертв пилот самолета. Незадолго до авиакатастрофы в ангаре от грозы укрылись не менее 10 человек. По словам представителя пожарной службы, трагедия произошла во время захода на посадку в сложных погодных условиях. Специальная комиссия выясняет обстоятельства случившегося.